Предположим, что я хочу дать Scratch еще возможность чихать. И первое, что я сделаю, как это было ранее, я создам блок и назову его чихание. Дальше уточню число, сколько раз Scratch будет чихать, и после этого нажму ОК. Передвину это вправо, чтобы было немного больше места, и теперь заново возьмем повторить. И заменим значение по умолчанию 10 на N. И теперь обратимся к оператору «Говорить». И здесь изменим фразу «hello» на чихание длительностью в 1 секунду. Потом дадим немного передохнуть, и теперь у меня есть блок с названием «чихание», а также блок «кашель». И сейчас я хочу, чтобы Scratch и кашлял, и чихал. И я могу просто поставить чихание под кашель, и допустим, это будет 3 раза. Нажимаем зеленый флажок и видим «ках», «ках», «ках». А потом «апчхи», «апчхи» и «апчхи». Это пока что мое самое реалистичное чихание. Теперь обратите внимание на недостатки программы. Хотя я не дублировал кусочки пазла, но я на самом деле перетягивал довольно похожие кусочки, которые отличались только именами и надписями. Чихание и кашель. И это хорошая возможность объединить общий код. Обратите внимание, что единственная разница между кашлем и чиханием заключается в том, что в одном случае Scratch кашляет, а в другом чихает. И не могли бы мы как-то обобщить этот код каким-то образом, чтобы просто указывать слово, которое Scratch должен сказать. И в зависимости от этого слова он будет либо кашлять, либо чихать. Итак, давайте сделаем это. И сделаем третью функцию и назовем ее «Говорить». И я хочу, чтобы в этот раз можно было задавать не только число, а также символьную строчку, то есть слово или фразу. И мы назовем это «Слово». Сколько раз я хочу, чтобы это слово повторялось. Указываем количество и снова назовем ее n. И чтобы этот блок был более понятным, добавим сюда ярлык «количество раз». Итак, если прочитать этот блок слева направо, то получается «скажи слово n-ное количество раз». И теперь я жму ОК. И доделаю этот блок, снова воспользовавшись блоком «Повторить». Укажем здесь, что я хочу повторение n-ное количество раз, и также укажем, что мы хотим, чтобы он говорил на протяжении 1 секунды. И вместо того, чтобы жестко закодировать что-нибудь в эту функцию, перетянем слово, которое у нас уже есть. Тогда подождем секунду. И теперь я вернусь назад и улучшу свое воплощение кашля и чихания так, чтобы те две функции вызвали вот эту третью функцию. Тем самым минимизируя количество повторений кода. То есть буквально выкинем этот код. И выкидываем и этот код. И также для этого раза укажем, чтобы воплотить кашель так, как нам нужно, сказать, что кашель будет n-ное количество раз. И таким же образом мы можем вернуться и переделать чихание, так чтобы апчхи было сказано n-ное количество раз. Ну что, мы сделали основные действия, и мы определили общий код для функций чихания и кашля. Отделили его в новую третью функцию, а потом переписали первые две таким образом, чтобы они вызывали третью. И сейчас мы сделали нашу программу на самом деле более сложной, чем это требовалось. В конце концов, нам всего-то нужно, чтобы Scratch покашлял 3 раза и почихал 3 раза. И мы смогли сделать это при помощи нескольких пазлов. Но когда программы стают все сложнее и сложнее, метод отделения общего кода или иерархическая декомпозиция программы на более мелкие функции, каждая из которых вызывает другую функцию, становится довольно полезным приемом. Таким образом, ваш код любой сложности можно легче обновлять и удобнее читать. И действительно, давайте посмотрим на финальный результат. Когда нажали на зеленый флажок, то кашляем 3 раза и чихаем 3 раза. Вот и все. Так и сделаем. Итак, нажимаем на зеленый флажок, и Scratch кашляет 1 раз, 2 раза и 3. А потом 1 раз чихнул, 2 раз и в конце 3. И надеемся, что ему станет скоро намного лучше.